И всем приветики, Рубики, с вами снова Рубик Фильм, и с вами пойдем. Начинаем проходить Каннибал 9.1.1. Я заболел, но болезнь мне не мешает записывать для вас видео. 9.1.1, чем могу помочь вам? Ночь. Я один иду по трассе. Фонарь из последних сил подсвечивает дорогу. Вот только без толку. Снег не дает открыть глаза. Как я вообще и поверил? Час ночи, старый сарай у озера. Только ты и я развлечемся. Чёртова Мэнти. Завтра вся школа будет знать, а я стану посмешищем. Черт. Звук мотора пробивается сквозь метель. Рядом останавливается старенький «Шевроле». Водитель предлагает подвезти до дома. Он как раз направляется в Гринвуд. Пешком еще час пути минимум. Делать нечего. К тому же я узнал его. Видел в больнице, он там работает. В салоне я, наконец, начинаю чувствовать пальцы ног. Как же, оказывается, я замерз. Фрэнк, так представился водитель, предложил мне чай. Пахнет странно, и я интересуюсь, не добавил ли он в термос чего покрепче. Мы посмеялись. Думаю, Фрэнк вполне ничего, но вот вопросы задает, как пулемет. Деревья вспышками проносятся мимо. Глаза не могут уследить за дворником. Язык сплетается. Меня вот стошнит. Я отключаюсь. Черт, как же гудит голова. Где я? Похоже на подвал. Это клетка? Я заперт в клетке? Надо позвать на помощь. Нет, молчи, дурак. Ни звука. Я должен как-то отсюда выбраться. Думай. Итак, я начинаю в этой клетке. Игра это почти метель. Пускай то, что она и есть. Но только чуть слегка измененная метель. Нет. Не забудьте вернуть все на свои места. О, ключик. Зашибись. Просрать. Так, ключ. Ё-моё. Так, это водопровод. Опа. Закрыт. Здесь что нельзя взять. О, что это? Нет питания. Ну-ка, буду ну ладно. Я читать. Читать это все не буду. Вы сами. Ой, повернуть. Все. Там можете ставить на паузу и читать. И у вас то же самое, да? Нет, что это? Хранитель, может. Здесь что это? А, это перчатки. Оу. Ключ. Давайте сначала вот это проверим. Не подходит. Значит, один вариант у меня. Так. Ё-моё. Это было
Почему? Нифига тут так можно. Это лучше метели, слушайте. Только бы не заметил, что я выходил. Только бы не заметил. Что такое даже подумывается. Не то, что в самой метели. Я бы сказал, это ремейк. Или... Нет, не ремастер. Ремейк, да. Ну покажись. Как ты выглядишь? Я хочу увидеть. Ну давай, давай. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Пришел, ушел. Нормально. Он сюда ушел. Мгм. Теперь я могу исследовать всю вот эту. Мгм. Велосипед. Ну и комната. Наверх. Печка. Чё это? Это не ключ. Розетка. Сухая тряпка. Ё-моё. На всякий случай я буду делать вот так. Угу. Играю я сразу говорю впервые. Я тут ничего не знаю. Я думаю. 5, 7, 1, 5, 1, 6. 51, 6. 51, 6. Где? Мгм. 51, 6. Сработало. Ух, ну ты и шумный, конечно. Ключ. Чего это ключ? Хм. Иман. И... Что делать? Это капец. Это полный капец. Вот это вот реально неожиданно было. Вообще ни капельки.
Угу. Их тут двое работают. Он не один. Один ему заманивает, другой вот это все делает. Как в собственном доме я уже себя чувствую, если честно. Смазка. В этой комнате я все сделал. Чем же мне смазка? Ой, не. Лучше там, где темно. Вот здесь лучше буду трудиться. Хм. Хм. Зачем? Мгм. Вот что я сделал. Черт, черт, черт! Он сейчас придет. Я ничего не делал. Я ничего не знаю, я ничего не делал. Я находился здесь. Зеленая. Она зеленая. Он где-то поймет. Нет. Что вообще сделал? Может здесь как-нибудь сохраниться? Ну бы это очень сильно помогло, чтобы я не все заново делал.
Нужно чем-то подкрепить. М. Что миск? Никогда не замечал то, что там было в кресле такое. А, это веревка. Какая-то загадка. Другой фланг. Как раз это и сделал. Опа. Мгм. Ненавижу. Помню, мучился в одной игре.
Мгм. Черт, черт! Он сейчас придет. Э, Почему же стаместка? Стаместка. Все. Все. Нужно чем-то подпереть дверь. Все. Бежать, бежать, не оглядывайся. Все. Итоги Джейка выбывшая из дома. Джейк выключил черный предохранитель. Ага, два неизвестно. А, я за Джейкоба играю. Еще два действия сделать. Ладно. Я думаю, я буду заканчивать. С вами был Рубик 7 по крышечке ребешечки. Было очень сложно.